меня такой вопрос предложения, что касается самозанятых. Да, целый год работают, действительно начали выдавать кредиты самозанятым. Первый кредит Российской Федерации получил представитель Актанского района как самозанятый. Но, к сожалению, до сих пор, согласно Трудовому кодексу Российской Федерации, самозанятые, они не признаются как работающими людьми. И поэтому, например, сталкиваюсь с такими проблемами, когда мы должны трудоустроить инвалидов, 42,3% нам такой индикатор ставят, и у меня есть в населенных пунктах инвалиды, которые зарегистрированы как самозанятые и себя обеспечивают этим, они работают, каждый день трудятся, но, к сожалению, они не являются населением, которое является занятым в экономике. Вот предложение внести изменения в трудовое законодательство, чтобы самозанятые тоже признавались гражданами, работающими в экономике. Спасибо большое, хорошее предложение. Честно скажу, я такую проблему не слышала, вот первый раз слышу от вас. Хорошо, что вы ее озвучили. Спасибо большое, что вы подчеркнули, что мы приняли несколько важных законов в прошлом году. В том числе мы допустили самозанятых ко всей линейке государственной поддержки. Это и гарантийная поддержка, это льготные кредиты, это система госзакупок, очень важно. Почему? Причем госзакупок, плюсом на самозанятых, это через федеральный закон, это хорошо. Но потом было решение, мы законодательно его оформили, решение президента о том, что вернули все платежи за 2019 год. Так ведь самозанятым, да. В общем-то, я думаю, что самозанятые, вообще самозанятые это очень активные люди, их надо поддерживать. И тот вопрос, который вы ставите, я обязательно, комитет не мой, в комитете обсужу с своими коллегами по трудовым ресурсам, и мы посмотрим, как законодательство, в общем-то, отрегулировать, внести изменения.